дорогие наши гости, снова осень за окошком, снова дождик сыплется, да, окошко пойдем заложить. Листья падают, шуршат, как же осень хороша! Следом за летом осень идет, желтые листы, ветер поет, листочки качают, ведут хоровод, а вечер осенний им песни поет. Я печальный не могу.
наследок я нашел. Какие же интересные он нам здесь грибочки нашел. Какие вкусные здесь и боровик, и маховик, и маслята, и лисички. Все выходим. Thank you.
показали. Тише, тише. На входе ведет. Слышите, как дождик стучит? Хожу, очень с грязью я дружу. Не люблю я зимние стужи, а люблю большую лужу. Вот так. Здесь подарки раздают, а меня и не зовут. Чуть вы меня не зовете-то? Да. Смотрите, какие там подарочки. Ух ты! Мёд. Вот это я люблю. Я его себе заберу. Орешки здесь есть. Вам их столько и не съесть. Ой, какие там грибочки на пенечке. Заберу я грибочки тоже у вас. Ребята, все у нас забрали, правда? Мы так старались, все это собирали, сляпать. Как тебе не стыдно? Все подарки отбирать. Нам на подмогу, наверное, ребята, осень пора звать. Давайте мы ее встанемся и позовем нашей песенкой осенней. Нет, не боятся. Не боятся.
голову так кладет. А нам слякоть есть, чем от себя спрятаться. Чем? А вот отгадай загадку. Так. Сухой клин, а мокрый блин. Ой, наверное, это моя шляпа. Я сейчас пшикала, и у меня я не промокла. Да, точно? Ничего себе не знает. Тогда это одеяло, наверное. Ребята, слякоть не может отгадать. Давайте ей поможем. Что же это? Зонтик. Зонтик. Конечно, зонтик. Мы прячемся зонтиком от дождя. А что вы будете делать-то после дождя? Что? Что делать после дождика? Что делать после дождика? Кораблики пускать. Кораблики пускать. Что будем делать после дождика? На завтра кататься. А что будем еще делать после дождика? А я такая все равно хорошая, от меня грибы растут, на огородах овощи, фрукты растут, как же без меня-то? Никак без тебя. И правда, ребята, чтоб здоровым, сильным быть, нужно овощи любить. Все без исключения, в этом нет сомнения. Ребята, давайте споем песню про урожай. Песня «Собирать урожай». Осторожненько, осторожненько. Слякоть поймала. Нет, это
выпила, да? Да, поэтому. Водичкой. Садитесь. Лучше на руку. Садитесь. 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 Милана. Ну, ребята, я увидела, что вы очень любите играть. Да. А не хотите ли для меня и для наших гостей стихи о осени почитать? Хотим, конечно. Пожалуйста. Громко. Осенний. Осенние листья солнца горят, оленьи уфенцам о них говорят. Дождик струится по листьям, скользя, зеленому лету вернуться нельзя. Прекрасные. Молодец, умница. От пленок там листья, как письма, летят. С собой устилая любимый наш сад. И вот журавли потянулись на юг. Немножечко грустно становится вдруг. Снова осень, снова птицы, теплые кали, тетиша. И опять осенний праздник, на приходит детский сад. Молодцы. Сегодня так весело на празднике нашем. Давайте для осени дружно попляшем. Нет, нам поближе.
Аня приготовила всех на осень. Она сейчас нам расскажет. Начинаем громко. Спасибо, очень красиво. Славно мы повеселились, очень крепко подружились, поплясали, поиграли, все вокруг друзьями стали. Жалко с вами расставаться, но пришла пора прощаться. Вы подарок мой примите, чаще в гости приходите. Пожалуйста. Дорогая осень, и слякоть наша дорогая, которые пришли к нам на праздник. А сейчас мы хотим вам сказать слова благодарности. Сейчас расскажет нам Никита Козырь, Поняев Артем. Так, Артем, Артем Поняев. Давай, Михаил. Прощайся, Оля, с тобой. Со всем благодарным сына. Спасибо тебе за подарки, за все, что ты очень дала. Спасибо, Поняев. Замечательно. Как осень была ты красива, запомнился нам листопад. Осенние грозди и рябины. Огнем ярко-красным горят, и ты красивая, и слякоть красивая. Осенью только такие цвета. Теперь до свидания и до новых встреч. Пойдем в садик. В следующем году. Ну, вы знаете, осень-то уходит, а сляк сможет еще вернуться. Да, я сегодня пришла первый день на улице. С вами проверить. До свидания.